светишь. А если ты не светишь, то тебе не надо в люди. Яблоко раздора наливным плодом на блюде. Небо мое сердце громыхает для острастки. Воин ходит строем, а ребенок по указке. Под ногами глина, месиво чужой работы. Чем быстрее к финишу, тем интересней музыка, которая вечно во мне. Если ты не знаешь, о чем эта песня, если ты не знаешь, о чем эта песня, значит, ты не был в моей стране. Небо мое сердце, да что ни жара, все холод. Если стар, да тяжело, покуда молод. Ходит дождь по крыше, тикают часы на полке. Воет пес на привязь, лает на свободу волки. Мама говорила мне, будь осторожен, до конца не будь уверен. Видимо, я сплю иглой бы по коже, да меня уже пронзили штыком. Чем быстрее к финишу, тем интересней музыка, которая вечно во мне. Если ты не знаешь, о чем эта песня, если ты не знаешь, о чем эта песня, значит, ты не был в моей стране. Небо мое сердце, родина моя больная. Вроде все в порядке, а как дальше жить, не знаю. Так вот и бреду, пока не надломилась выя. Небо мое сердце, небо мое сердце. Шопена, знаете, сколько всего? И полонезы, и мазурки, и гениальные у него все речи. Есть мазурка у него, трагическая любовь к женщине. Называю ее нож в спину. Ну, гениальные мелодии. И с ними много чего связано. Однажды я играл Шопена, а человек считал мои образы, поняли? Я сказал Лермонтов, в небесах торжественно и тихо. И человек увидел один на земле, другой в космосе. Всякие вещи бывают, музыкотерапия. Так что и это к области Бори Долин сказал, Балу. Вот. Тем более, мне помнишь, у него книжки замечательные, там рисунки гениальные. Кто там рисовал?
кто-то очень с любовью рисовал. А у Шопена какой цвет? Шопен многоцветный. Есть черный Шопен. А есть желтый, он многоцветный, как и Моцарт, как и... Вот. Но вообще на каждый цвет три аккорда, оказывается. Вот черный, вот. А серый, вот. Понимаете? И мелодия этого света снимает серую усталость. Начинается опять. Это опять. Вас. Это сын смотрит, загнулся или нет. Все нормально, жив. Живой я. Я взбодрился. А скрябин какого цвета? А скрябин какого цвета? Да Скрябин записал свои цвета. Ну да. И у него беда была. Он аккордил, я посмотрел, как он... Вы все равно не знаете, какого цвета. Он многоцветный человек. Но он аккорды, у него красный аккорд, вот он. Он их назвал серыми. Это значит больная голова, он зовет фрункула верхней губы, поняли? Да поняли. Так я говорю, что у него сбита была. Он говорит, в небе нет серого цвета, это у него в голове было. Это была трагедия его. Поняли про Скрябина? Очень интересно. Не то слово. А желтый цвет? Желтый цвет – ре-мажор, роза к радости. Дети любят. Турецкий марш сыграет, дети как пьяные. Общаться с ним невозможно. Главная детская мелодия. Что сказал Пушкин? Мальчишек – радостный народ. Дети хохочут. Взрослые ноют там что-то. А дети ха-ха-хо-хо, чего ха-ха? Как Элиза, знаете. Сначала идет Элиза гениальная, потом идет сама портрет Элизы. Ну, видно, дура набитая. Смеется. А потом в конце космическая трагедия. Ушла Элиза. Это... Ушла любовь, все ушло. Это гениальная мелодия. А потом она у Бетховена звучит в скрипичном концерте. И дети сыграют. И дети ничего не сыграют. Вот, чтобы вас было видно, да. Я тоже ручкой хочу помахать. Да. А ножкой? Ну, и тогда уж по большому счету, сейчас, секундочку, так, сделаем, да. Ну, по три разных. Тогда двигайтесь, чтобы кого-то. Один других перекрывает, в общем, дело. Фотографируемся. Можете спеть, если хотите. Да. Что, уже засняли? Да, это видео, кусочек видео, все. Мотор пошел. Ну, минутку постойте. Да. Съемка идет. Идет съемка. Вы можете встать туда просто, вниз. Да. Вон он, к нам в круг. Туда, в кадр, да, вместе, ага, туда. Ну вот, кто там? Да, все. Все помещаются нормально, да. Все молодые, красивые, так что все отлично. Вот, все, да, все отлично. Можете всегда, чтобы они спели еще вместе, чтобы спели вместе что-то такое. О, давайте «Темную ночь» сыграйте. Все, играли уже, да. А может, Сенатор уж тогда? Курим вспоминает, да? Ну, когда споете, будет веселее просто, понимаете? А так как-то все стоят. Давайте, у нас это есть. Что горе такое? Ну да. Видео-то идет уже. Давай. Темную ночь. Thank you.
вот запоет, сейчас научись петь. Давайте, давайте. Продолжайте. Ну все, теперь можно садиться чайки.